Welcome, my dear brothers and sisters. How are you all today? Приветствую вас, дорогие братья и сестры. Как ваши дела? We welcome you to another weekly episode of the Order of the Melchizedek. Мы рады вас приветствовать на новом выходе программы «Порядок Мелхиседека». And I'm sure you are wonderfully edified and blessed by this new series of teachings. Я уверен, что это новая серия учений для вас благословение и полезная информация. Last week we studied about the definition of Melchizedek. На прошлой неделе мы говорили об определении Мелхиседека. We studied that he is the king of Salem Мы сказали, что он царь Салимский and king of righteousness. и царь праведный. I hope you remember all that. Я надеюсь, что вы все это помните. Sometimes, our memory fails. Иногда наша память нас подводит. It's all right. Бывает. So now we are going to look back for a little while what was learned or taught last week. Поэтому сейчас мы вспомним о том, о чем мы говорили на прошлой неделе. So King Solomon sat quietly on his throne for a second. Итак, царь Соломон минутку посидел на своем троне, And then he got up from his throne and called his minister. а затем он встал с трона и позвал своих слуг. Come here, soldier! «Солдат, иди сюда!» A soldier came and stood. Пришел солдат и встал. He told everybody in the court, Он сказал всем в зале: since both mothers claim that this baby belongs to them, если обе матери заявляют, что это их ребенок, cut the baby in two and give one each to the mothers. рассеки ребенка на две части и дай по части каждой матери. Everybody was shocked in the palace. Все в дворце были в шоке. King Solomon's face never changed. А лицо царя Соломона даже не изменилось. He told the soldier, Он сказал солдату: do as I say. «Делай, как говорю». And the soldier lifted up his big sword to cut the baby in two. Солдат поднял свой огромный меч, чтобы рассечь ребенка. Instantly, one woman fell at the feet of Solomon and cried to him, King, don't cut the baby. Тогда одна мать тут же подскочила к нему и сказала: «Царь, не руби ребенка». King Solomon looked at the other woman. Царь Соломон посмотрел на другую женщину. She was standing arrogantly and just smiling to herself. Yes, cut the baby, cut the baby. Она стояла, гордо говорила сама себе: «Руби, руби». But this other woman fell at the king's feet and cried and cried. Тогда как другая женщина упала к его ногам и плакала: Oh, great king, let not my baby be killed. «Великий царь, не убивай моего ребенка. Give the whole baby to that woman Отдай всего ребенка той женщине. so that at least my baby can live somehow. Тогда мой ребенок хотя бы будет жив». When the moment King Solomon saw that, Этот момент царь Соломон увидел. he said, this woman is the true mother of that baby. Эта женщина и есть настоящая мать ребенка. The other woman is a fraud. Другая женщина обманщица. Because as soon as I commanded the baby to be cut, Потому что как только я приказал, чтобы ребенка рассекли, the true mother's heart leapt for compassion. сердце настоящей матери молило о сострадании. When everybody in the palace heard the judgment of King Solomon, Когда все во дворце слышали решение Соломона, they all stood up, clapped their hands, bowed their head, and respected the great wise King Solomon. они все начали хлопать и поклонились, почтили великого и мудрого царя Соломона. That was how righteous King Solomon was. Вот таким был праведным царь Соломон. So a king is always concerned about the goodness and the welfare of his people. Царь всегда заботится о благе и благополучии своего народа. But Melchizedek was a little different. Но Мелхиседек немного отличался. He was not only a king, Он был не только царем. he also had another very important role. У него также была еще одна очень важная функция. What is that role? Какова же она? Now that we know that Melchizedek was a king of righteousness and a king of Salem, Теперь, когда мы знаем, что Мелхиседек был царем праведности и царем Салимским, he has another role. у него была также еще одна роль. No other king in history has ever had this kind of a role. И ни один царь в истории человечества никогда не нес такой роли. Like we saw last week, Как мы говорили на прошлой неделе, a king is very wise in administration and affairs of the country. царь очень мудр в администрировании и управлении страной. And we saw, for an example, King Solomon. И мы посмотрели пример царя Соломона. But Melchizedek is not only a king. Но Мелхиседек был не только царем. He has another role. У него была также еще одна функция. It's not number two role, И это не вторая его роль, but it's equal role. но это равная функция. So he's 100% king Итак, он стопроцентный царь and also 100% the other role.
и также на 100% нес другую функцию. What is that role? Какова эта функция? The Holy Bible calls, Библия говорит, he is a priest of the Most High God. он священник Бога Всевышнего. That is very amazing. Это удивительно. See, the Bible calls him the King of Salem, Библия называет его царем Салимским. and at the same time, priest of the Most High God. И в то же самое время священником Бога Всевышнего. The word priest in the Hebrew language is called Kohen, На иврите священник – это кохан. and the word Kohen means chief ruling priest. А слово кохан означает старший, руководящий священник. So, if somebody is called a chief ruling priest, Если кого-то называют старшим руководящим священником, then he must be a chief of many priests. то есть ему подчиняются многие священники. My dearly beloved sons and daughters, Возлюбленные дети, I have just let out one secret. я вам только что открыла один секрет. Please write it down and keep it in your heart. Пожалуйста, запишите его, сохраните в своем сердце. When you come to the end of this series, you will understand this statement. Когда мы пройдем всю серию нашу программу, вы поймете это. So Melchizedek is the chief ruling priest of the Most High God. Мелхиседек – старший правящий священник Бога Всевышнего. And look at this word Most High God. Посмотрим на слова «Бог Всевышний». It is used 20 times in the book of Psalms. В псалмах это слово используется 20 раз. And the Hebrew word for the Most High God is El Elyon. На иврите Бог Всевышний – Эль-Элеон. Perhaps you may have heard of the word El Elyon. Возможно, вы слышали это слово Эль-Элеон. And the word El Elyon in Hebrew means Эль-Элеон на иврите означает the Most High God who dwells in lofty mountains. означает Бог, обитающий на самой высокой горе. During the early days, В ранние дни, even now, so many gods are worshipped in this world. даже сейчас так многим богам поклоняются. Among the many gods that are worshipped all over this world, Среди всех богов, которым поклоняются на этой земле, the Lord God whom Melchizedek represents is the only true Most High God. Господь Бог, которого представляет Мелхиседек, является единственным истинным Богом. And that title is given to none other but the God of the Holy Bible. И это имя дано только одному Богу, Богу Святой Библии. This is written very beautifully in Isaiah chapter 14 verse 14. Об этом написано очень хорошо в Исаии 14:14, That the Most High God dwells among lofty high mountains. что Бог Всевышний обитает на высотах. And the Holy Bible says И Библия говорит in Isaiah chapter 14 verse 13, в Исаии 14:13, Ezekiel chapter 28 verse 14, Иезекииль 28:14, that this great high God dwells on high lofty mountains. что этот великий Всевышний Бог обитает на высотах. Now there is something else that needs to be mentioned. Нужно отметить еще кое-что. So if Melchizedek is a chief priest, Если Мелхиседек старший священник, as a priest, he must be a priest over a temple. как священник он должен быть священником в храме. I'm sure you will agree with that. Я уверен, вы с этим согласны. Every priest belonging to different religions, Все священники, принадлежащие к разным религиям, you find them over in some temples and some churches. вы всегда их найдете в определенных храмах или церквях. The Bible tells us Библия говорит, 14 times it's written in the Holy Bible 14 раз это записано в Библии, that there is a temple in heaven. что на небесах есть храм. Let me give you a Bible references for that. Я хочу дать вам ссылки в Библии. Revelation chapter 3 verse 12, Откровение 3:12, chapter 7 verse 15, 7:15, chapter 11 verse 19, 11:19, chapter 14 verse 15 and 17, 14 глава 15 и 17 стих, chapter 15 verse 5, 15 глава 5 стих, verse 6 and 8, 6 и 8 стих, chapter 16 verse 1 and 17, 16 глава 1 и 17 стих, chapter 21 verse 22. 21 глава 22 стих. 14 times it is written in the Bible about temple in heaven. 14 раз написано в Библии о храме на небесах. Now what does the word temple means? Что означает слово «храм»? The word temple in the Greek language is naos. На греческом это слово «наос». Naos means a shrine or a temple «Наос» означает ашрам или храм, or a sacred
worshipping place. Место, посвященного поклонению. So with this understanding, we look at Melchizedek now. Теперь, когда мы это понимаем, давайте еще раз посмотрим на Мелхиседека. He is a kingly priest of the temple in heaven. Он царственный священник храма на небесах. So there is a temple in heaven. Итак, есть храм на небесах. In the temple in heaven, he is the chief high priest. Он старший первосвященник в храме на небесах. At this moment right now, Теперь you may ask a question, вы можете задать мне вопрос. or a question may arise in your heart and in your mind. Вопрос просто возникает в вашем сердце и разуме. The Bible says Melchizedek was on this earth blessing Abraham. Мелхиседек был на этой земле и благословлял Авраама. Then how is it that now I am saying he is a priest in the temple in heaven? Как я теперь говорю, что он священник в храме на небесах? How can Melchizedek be in two places at the same time? Как Мелхиседек мог быть в двух местах одновременно? Now I'm going to share some mysteries with you. Теперь я открою вам одну тайну. That's what this study is all about. О чем наше учение? The unveiling of the mysteries. Это раскрытие тайн. If you read the Bible, Если вы читаете Библию, in John chapter 3 verse 13, Иоанна 3:13, Psalms 113 verse 5 and 6, Псалом 112, 5-6 стих. the Lord Jesus said, Господь Иисус говорит: I'm in heaven and on the earth at the same time. «Я на небе и на земле одновременно». How is it possible? Как это возможно? How is it possible for the Lord Jesus to be in heaven and on the earth at the same time? Как Господь Иисус может быть на земле и на небе одновременно? When I'm here with you, I am not at home. Когда я здесь с вами, я не дома. When I am in the office, I'm not here with you. Когда я в офисе, я не здесь с вами. So we as humans are limited physically to be in one place at one time. Как люди, мы ограничены в своих возможностях. Мы можем быть только в одном месте в одно время. But God is beyond our physical limitations. Но Бог сверх наших физических ограничений. This is a problem many people have about God. Эта проблема возникает у многих людей по отношению к Богу. We cannot understand the many mysteries and miracles of the Bible because we try to think of God like ourselves. Мы не понимаем очень многих тайн и секретов Библии, потому что мы думаем о Боге как о себе. Even true Bible believing believers also have problem believing such things. Даже верующим, которые верят в Библию, трудно верить в такие вещи. The reason is because we try to form God in our own image and likeness. Потому что мы пытаемся творить Бога по своему образу и подобию. In reality, the reverse is true. На самом деле, противоположное верно. The Bible says, Библия говорит: God made us in His image and in His likeness. Бог сотворил нас по своему образу и своему подобию. If we are made in the image and likeness of God, Если мы сотворены по образу и подобию Божьему, then we must think like God, тогда мы должны думать как Бог. not make God in our form and our image, and then we think of Him like of us. Но не наоборот, когда мы творим Бога по своему образу и подобию и думаем о Нем как о нас. I hope this is very clear to you. Я надеюсь, вы это хорошо усвоили. Always remember one thing. Всегда помните, God is almighty. Бог всемогущий. All things are possible with Him. Для Него все возможно. So He is able to be in two places and more than two places at the same time. Он может быть в двух местах или даже больше в одно и то же время. The Holy Bible says, Библия говорит: God fills the whole heavens. Бог наполняет все небеса. His presence is everywhere. Его присутствие везде. Look at the wind. Посмотрите на ветер. It is blowing in many places at the same time. Он дует в разных местах в одно и то же время. The wind blows in India. Ветер дует в Индии. The same wind also blows in America. И тот же ветер дует в Америке. It's blowing at the same time. Дует одновременно. Only one wind. Только один ветер. But it's in two places at the same time. Но он в двух местах в одно и то же самое время. If wind can be like that, Если таким может быть ветер, how much more God who made the wind? то насколько больше Бог, который сотворил ветер. He can be in many places at the same time. Он может быть одновременно во многих местах. So the Lord Jesus Christ, while He was on this earth, was also in heaven at the same time. Итак, почему же Господь Иисус был на небесах и на земле одновременно? Let me give you another example. Я хочу привести еще один пример. In Genesis chapter 18 verse 1, В Бытие 18:1 the Holy Bible says God visited Abraham. Библия говорит, что Бог посетил Авраама. So I want you to think for a moment. Я хочу, чтобы вы подумали. When God visited Abraham, Когда Бог посетил Авраама,
Was heaven empty of God? Разве на небесах не было Бога? Now you are starting to think. Теперь вы думаете. Now I'll tell you what you are thinking. А я скажу вам, что вы думаете. You are thinking like how you would think and would be on this earth. Вы думаете о том, как вы будете думать и быть на этой земле. You are thinking, Вы думаете, if I leave my house and go somewhere, если я уйду из дома куда-то, I'm not in my house. я уже не дома, I'm only in another place. я уже в другом месте. So if God visited Abraham, Если Бог посетил Авраама, so he is not in heaven. его не было на небесах. He is there with Abraham. Он был с Авраамом. This is how you are thinking because that's how you behave. Вот так вы думаете, потому что вы поступаете именно так. But that's not how it is for God. Но с Богом все по-другому. He can be in multiple places at the same time. Он может быть в нескольких местах одновременно. So Melchizedek was in heaven as a high priest and on earth as a teacher of righteousness, priest at the same time. Итак, Мелхиседек был на небесах как первосвященник, и в то же самое время на земле как учитель праведности и священник. My dearly beloved sons and daughters, Возлюбленные дети, Melchizedek was a king and priest at the same time. Мелхиседек был царем и священником одновременно. This is very, very wonderful. Это прекрасно. Because if you read Zechariah chapter 6 verse 13, Если вы прочитаете Захария 6:13, it is written of the Lord Jesus. там написано о Господе Иисусе. He is a king and a priest on his throne. Он царь и священник на своем троне. So the Lord Jesus Christ is also like that. Господь Иисус такой же. He is the King of kings. Он царь царей. But at the same time, И в то же самое время, ever since he got resurrected and went to heaven, когда он воскрес, он пошел на небеса. he, like a priest, is making intercession for us all the time. Как священник, он все время за нас ходатайствует. He's always praying for us. Он всегда молится за нас. And as a king, he has authority. А как царь, он имеет власть. About 1 month ago, Около месяца назад one of my dear friend, a pastor, his wife was very, very sick. у одного моего друга, пастора, жена была очень больна. And she was very close to death. Она была очень близка к смерти. She came very close to death many times. Она была очень близка к смерти много раз. But this time became very fatal. Но в этот раз все было серьезно. So she called me for prayer. Она позвонила мне, чтобы помолиться. We are very long time family friends. Наши семьи дружат очень давно. But due to the busyness in my ministry, I was not able to attend her call. Но из-за того, что я был занят служением, я не смог ответить на ее звонок. Then her husband called me Затем мне позвонил ее муж. and he described to me what his wife was suffering. И он мне сказал, чем больна его жена. She said, "Can you please pray for my wife?" Пожалуйста, помолись о моей жене. I encouraged him. Я ободрил его. Said, "Don't worry, my dear pastor. Дорогой пастор, не беспокойся. You just be at peace. Будь в мире. I will pray for her. Я буду молиться о ней. You have given her burden to me. Ты дал мне это бремя. Now you be at peace." Теперь ты будь в мире. So I bent my knees and I began to pray for her. Тогда я склонился на колени и стал за нее молиться. As I was praying, Когда я молился, the good Lord Jesus Christ appeared before me. благой Господь Иисус мне явился. I saw him like how you see me standing before you. Я видел его точно так же, как вы сейчас видите меня. And with a great voice of love and kindness, he asked me, "What do you want?" И с голосом, наполненным любви, он спросил меня, что ты хочешь? Then I told the Lord Jesus everything about the pastor's wife. Тогда я рассказал Господу Иисусу все о жене пастора. Then he told me, Тогда он сказал мне, "Do you know how I used to do miracles?" ты знаешь, как я творил чудеса? I said, "No, I don't know, Lord." Я сказал, нет, не знаю, Господь. He said, "Whenever I speak a word of authority, Когда я говорил со властью, because there is an incident in the Bible, есть такой случай в Библии. once the Lord Jesus was traveling in a boat to go to another village, Когда Господь Иисус плыл в лодке в другую деревню, suddenly a storm came from nowhere. неожиданно поднялся шторм. And the waves were so bad the boat was about to capsize. Волны были настолько сильные, что казалось, что лодка перевернется. And the Lord Jesus was soundly asleep. А Господь Иисус спал. So one of his disciples went and woke him up. Когда один из учеников его разбудил, He got up, он встал, looked at the sea, посмотрел на море and he commanded, "Peace, be still." и приказал: «Мир, успокойся». The Bible says, Библия говорит, instantly the storm ceased. тут же шторм утих. So, reminding me of this incident, the Lord Jesus asked me, "Do you know how I did that miracle?"
Когда Господь Иисус напомнил мне это, Он спросил: ты знаешь, как я сделал это чудо? He said, when I spoke those words, Когда я сказал эти слова, I spoke it as a king from heaven. я сказал это как царь с небес. Remember, I told you earlier that He's in heaven and on earth at the same time? Помните, я говорил, что Он на небесах и на земле одновременно? He said, as a king, I gave the authority. Он сказал: как царь я имею власть. It is from that realm of authority that I spoke. И из этой власти я сказал. That is why every time a demon leaves and miracles takes place Именно поэтому каждый раз бесы уходили, и происходило чудо. at the same В time. тот же момент He told me, Он сказал мне: but I'm also a priest, я тоже священник, bearing your infirmities. и я несу ваши немощи. So when I prayed for the pastor's wife, Когда я молился за жену пастора, the Lord Jesus told me, Господь Иисус сказал мне: for your sake, I will do the miracle. для тебя я сделаю это чудо. So I was very happy. Я был очень рад. The next day I called the pastor. На следующий день я позвонил пастору. I said, Pastor, your wife will be all right. Я сказал: пастор, с твоей женой все будет хорошо. And she was very near to death, Она была очень близка к смерти. according to the word of the Lord. Но по слову Господа, The pastor's wife was made whole and discharged and went home. жена пастора выздоровела, ее выписали домой. This is how Melchizedek is also is. Вот такой же и есть Мелхиседек. He's a king and priest at the same time. Он царь и священник одновременно. I must tell you one very interesting experience I had. Я должен рассказать вам об одном своем интересном опыте. About 15 years ago, one of my staff was going to get married. Примерно 15 лет назад один из наших сотрудников должен был жениться. And he was going to marry another one of our ex-staff. И он должен был жениться на девушке, которая у нас раньше работала. Both of them came from quite poor family. Оба из них из достаточно бедных семей. And the girl was from one very backward family. И девушка была из одной очень бедной семьи. So she came to see me with a wedding card and for blessings. Она пришла ко мне с приглашением, а также с благословением. So I asked her, how are your family arranging money for the wedding? Я спросил: как твоя семья организует это? Что с деньгами? She said, I don't know, uncle, only my mother needs to make some loans and then we get the loans for the wedding expenses. Я не знаю, я только что звонила маме, она сказала, что она возьмет кредит на свадьбу. I said, all right, don't worry, we'll pray about the matter. Я сказала ей: хорошо, мы помолимся об этом. So I prayed for her and blessed her. Я помолился о ней и благословил ее. And she left my office. И она ушла из моего кабинета. As soon as she left, Как только она ушла, I saw the Lord Jesus Christ standing before me like a king. я увидел, как Господь Иисус стоит передо мной, как царь. And he gave me an order. И Он сказал мне: I want you to give a certain amount to my dear daughter for her wedding expense. я хочу, чтобы ты дал определенную сумму моей дорогой дочери, чтобы покрыть ее свадебные расходы. I saw the Lord Jesus. Я видел Господа Иисуса. He was dressed like a king. Он был одет как царь. And he was speaking to me with authority. И Он говорил мне со властью. So I knelt down and said, yes, Lord and my master. Я склонился на колени и сказал: да, мой Господь. As soon as I said yes, Как только я сказал «да», this is quite funny, you know. вы знаете, это забавно. I looked at the Lord and I said, Я сказал Господу: King, I will do whatever you say. царь, я сделаю все, что ты скажешь. But now I like to speak to my Father in heaven. Но теперь я хочу говорить с Отцом Небесным. Can I speak to him? Я могу к Нему обратиться? Instantly, the total role, image of the Lord Jesus as a king changed into one as a kind-hearted father. В тот же самый момент образ Господа Иисуса как царя превратился в образ любящего Отца. And he came and sat on my chair. Он сел на мой стул. So I knelt down beside him. Я склонился перед Ним So I told him, и сказал: my dear Father, дорогой Отец, God the King ordered me to give this certain amount to this poor girl for her wedding expense. Бог-царь сказал мне дать определенную сумму этой бедной девушке на свадьбу. But where will I go for the money? Но где я возьму деньги? I can't use the ministry money. Я не могу использовать деньги служения. Please, my Father, provide my needs. Отец, пожалуйста, покрой мои нужды. And the Father looked at me Отец посмотрел на меня with great love and kindness like a loving mother. с любовью, добротой, как любящая мать. And putting his right hand on my head, he caressed it. Он положил свою правую руку мне на голову и погладил меня. He said, it will be done for you. И сказал: для тебя это сделаю. A few days later, Через несколько дней one believer came to visit me for prayer. один верующий пришел ко мне за молитвой. And they gave me a special offering. И он дал мне особый дар. And they specifically insisted, И он особенно настаивал: this is only for your personal. это для тебя лично. The reason why sometimes some people say like that is because Иногда люди так говорят, it is
my personal philosophy and policy. Это моя личная философия и политика. Any offering that people give me, Все приношения, которые мне дают люди, if they do not specify it is for personal, it will always go to the ministry. если они не говорят, что это для тебя лично, они всегда идут на служение. I never keep 1 cent that is meant for the ministry. Я не оставил себе ни одной копейки, предназначенной для служения. So this person specified saying, Sadhuji, this is only for your personal. Этот человек сказал Саду, это деньги лично для тебя. So after they left, А потом ушел. you will be very surprised and thrilled to hear. Вы будете очень удивлены услышать. When I opened the cover, Когда я открыл конверт, the money that God told me to give to the girl was the exact amount that was in the cover. в конверте была именно та сумма, которую Бог сказал мне дать этой девушке. That day I saw God as the king and a priest. В тот день я увидел Бога как царя и священника. That's how Melchizedek is. Вот каков Мелхиседек. So this program comes to a close. Наша программа подошла к концу. So remember one thing. Помните, Melchizedek is king and priest. Мелхиседек царь и священник. God bless you all till we meet again next week, this same time. Благословений, до встречи на следующей неделе в то же самое время.